Привітання з новим роком від депутата міської ради Юрія Зажирка та представників Ради ветеранів отримав Василь Баченко, ветеран Великої вітчизняної війни. За два місяці йому виповниться 90. У 19 Василь Григорович добровольцем пішов на фронт, пройшов усю війну, був радистом, своїми спогадами поділився із нами. Так. та ні живе. І що ніж живе? О, так так, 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 так. То. О, о, теперь, пожалуйста, заставьте. Так, да? Получается? А как же, получается. не а? Поэтому Дай мы ему. вам хотим поздравить Дай с наступающим его. новым годом, Дай Рождеством Христовым, пожелать вам в следующем году тоже побед. Любви, Я? счастья, здоровья, Что всего, самого Люди, не указывая пальцем. Огромный привет вам от городского головы, головы, от всех депутатов городского совета. Мы помним, ценим и понимаем. Спасибо. Всего Давайте. вам. Спасибо. Возьмите, пожалуйста, наш скромный. Давай. Ну. Давайте так уже, да. да. Василий Григорьевич, ну, из областной рады. Від обласної, від міської, від нашої Ленінської ради ветеранів. Ну, ви знаєте, що ми вас шануємо безмірно, як кажуть, добра, вам здоров'я! І хай ці квіти це воздики, вони завжди такі офіційні. Нехай вони напомнять вам ваші буревні роки. І я дуже хочу, щоб ви ще довго з нами жили. Ми знаємо, що у вас наступає 90-річчя. Хочемо, щоб ви до 100 років теж. это самое и, доживали, чтобы мы вас витали. Примите с Новым Роком добра, здоровья и всего наикращего. Мы вас любим. Мне сейчас исполнилось 89 лет. Прожил я эти годы в основном хорошо. В 1941 году в селе Локня Сумской области я окончил 10 классов. 22 июня 1941 года в клубе десятиклассники, выпуск был, отдыхали, гуляли, танцевали, радовались. И вдруг к вечеру в селе радио не было, света не было, приезжает с района уполномоченный, собирается немедленно митинг, и он объявляет, что началась война. Підполковник у відставці пройшов усю війну і був на підписанні акту про капітуляцію фашистської армії у травні 45-го року. Відділ жуко, відділ Кейтеля, відділ французької делегації, Мангомери, то англійської делегації, як ходили, в які двір, як як потім фоторапортери. Кино, эти фотографы фотографировали, как не считаясь ни с чем, залазили на столы, чтобы запечатлить этот исторический момент. Как потом Жуков что говорил, какая речь была, как обед потом происходил, что было подано на стол, какие эти стравы, Борщ там украинский с пампушками и так далее, что потом, как обменивались потом э, с представителями солдатами английских французских, американских солдат подарунками. Кошу было, меняли на память, на памятка, они говорили, памятка. Вплоть до того, что у меня был значок ради с первого класса, я отдал им, а они что-то мне дали, я уже сейчас, по-моему, дали. Для меня пример во всем. Во-первых, это это сила, сила характера, это э, слово, если вот он говорит, то он всегда это сделает. Э, Во-вторых, во это даже быстрота. Вот если он что-то сказал, он обязательно сделает это быстро, то есть не раздумывая, не откладывая. Ну, вот дедушка во многом, пример. Фактически, я же говорю, как отец вот мне он заменил его, так я всему училась в принципе у дедушки. Смелость, выдержка, мужество бесстрашие, любовь к родине, к своей отчизне. Вот что на протяжении всей э, боевой обстановки, войну и после войны меня двигало. И я по этому пути и Моя мама умерла 99 лет. И вот когда перед смертью я так хитро подошел, спросил, а хочется ли тебе умирать? Она ответила, нет. Почему? А как Вася? А как Леня? А как Виталинка, а как жизнь заставляет думать, беспокоиться, переживать за своих внуков, правнуков.